Кого-то вдохновляют закаты, кому-то близки рассветы. Есть те, коих цепляют даты, заставляют творить, быть эстетом. Луна дает вдохновение, и солнце дарит строки. Кому-то несложно быть гениями, другие учат уроки. А я считаю женщину надежней, источник сил и в жизни, и в стихах. Но в этом мире, други, очень сложно найти родную в деле, не в словах. Метаются в попытках найти музу, от юбки к юбке и из бара в бар. Но так не избежать конфуза. Остановитесь, сбросьте винный пар. Что до себя, я предан своей милой, и вместе с ней строю мосты. Наташа придает мне силы, хотя мои дороги непросты. Еще дает крупицу мне везение, как бодрость родниковая вода, что утоляет жажду вдохновения. Наша, ребята, другая среда.